Добрый день, меня зовут Дмитрий Лукин. Я работаю в Quality Motors автомехаником более 3 лет. Компания очень мне нравится. Искал долго хорошее место, уходил от дилеров, уходил и неофициальных дилеров. Работа нравится. Чиним разные автомобили. Предпочитаю автомобили Mercedes, BMW, Volkswagen Group. С Mercedes работаю более 25 лет. Выучил их от самых старых до самых современных автомобилей. Стараюсь постоянно повышать свою квалификацию, изучать как материальную часть, так и электрическую часть. В компании дружный коллектив. Все друг другу помогают. С инструментом проблем нету. Если что-то ломается, то сразу руководство компании выявляет неисправный инструмент, сразу покупается замен новый. Диагностическое оборудование всегда проходит сервисное обслуживание вовремя. В компании мне больше всего нравится коллектив. Дружный, отзывчивый. Есть комната отдыха, там же есть и столовая, холодильник, микроволновая печь, горячая вода, душ. Количество машин очень большое. Нет времени даже присесть. Все механики, и автомеханики, и электрики всегда в работе. Для сотрудников компании руководство проводит раз в полгода тестирование, отправляет нас на повышение квалификации. В моей работе мне нравится сам процесс починки автомобиля. Мы как автомобильные доктора. К нам люди приходят с неисправностями своих автомобилей. Мы им помогаем в этом починкой. Они от нас уезжают счастливые и довольные. Следите и берегите свои автомобили, а мы вам в этом поможем. С уважением, механик Дмитрий Лукин.